Кораблик В020 с установленным эхолотом Лакин 918. В общем, что входит в комплект? Запасные винты, флажок на задний бункер, USB зарядное устройство, инструкции. Сделали сейчас хорошо, на русском стали. Перевели на русский. Сам пульт управления, 40 точек. Потом зарядное устройство 12-вольтовое. Это для сонара. Аккумулятора сонара в корабле. Комплект проводов запасных. Инструкция на русском языке. Ну и сам такой вот хороший футлярчик. Потом сам приемник. Это сейчас демонстрационный режим запущенный, так как работать он нормально не будет, потому что не в воде. Здесь, значит, крышка, 2 самореза, там стоит картридж. В картридж вставляется 8 пальчиковых батареек. Работает приемник 12 вольт. За дополнительную плату могу сюда установить литий-ионовую батарею 12-вольтовую. Заряжать ее можно будет этим же зарядным устройством. Вставляется в это гнездо. Такая батарея будет стоить в районе 2000 рублей. На данный момент там стоят алкалиновые пальчиковые батарейки 8 штук. Напоминаю, что сам эхолот идет без батареек, без аккумуляторов. Просто приемник, сонар, провода. Так, сам корабль, в общем. Реализована установка сонара таким вот способом. Я знаю, что полно умельцев, владельцев, которые врезают, но я устанавливаю так. Считаю, что такой способ более-менее, скажем так, стабильный. В общем, ну, стандартно тумблер включения-выключения корабля. Тумблер включения-выключения сонара. Светодиод, показывающий, включен сонар или выключен. Батарея. Ну, батарея тут стоит стандартная 12-амперная. Но 12 ампер это на этикетке. Если поставить эту батарею на тестер, максимум она покажет 10. Это в лучшем случае. Можете дополнительную батарею такую же приобрести. Сам я делаю батареи на 10 ампер. Потому что в природе 12-амперных таких вот это форм-фактор 21700 я не встречал. Потому что тут 4 банки. Если 12 ампер, то тут должны стоять 6-амперные банки. Максимальную емкость банок, каких я видел на тестере, это было 5 ампер. Так, ну и стандартная сумка для переноски корабля. В общем, весь этот комплект.